6 июня 1799 года родился великий писатель и поэт Александр Сергеевич Пушкин. Свое первое стихотворение он написал в 4 года, в 14 сочинил целую поэму, а к 20 годам стал самым известным поэтом своего времени. Александр Сергеевич знал больше 10 иностранных языков, изменил русскую литературу и преобразил русский язык. Памятники Пушкину есть не только в России, но и в Эфиопии. Оттуда родом были предки писателя. В честь него астрономы даже назвали планету. Давайте вспомним несколько его произведений. Лукоморье, дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. Днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песен заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродят, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там леший дол видений полный, там о заре прихлынут волны. На брег песчаный и пустой 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясно. И с ними дядька их морской, там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там стула с бабой-ягой идет, бредет само собой. Там церковь щель называет, там чахнет. Там русский дух, там Русью пахнет. И я там был, и мед я пил. В море видел дуб зеленый. Под ним сидел и кот ученый. Свои мне сказки говорил. Сижу за решеткой в темнице сырой, скормленной в неволе орел молодой. Мой грустный товарищ, махая крылом, кровавую пищу клюет под окном. Клюет и бросает, и смотрит в окно, как будто со мною задуму одну. Зовет меня взглядом и криком своим, и вымолвить хочет: давай летим, мы вольные птицы, пора, брат, пора. Туда, где за тучей белеет гора, туда, где синеют морские края, туда, где гуляет лишь ветер, да я. Храни меня, мой талисман, храни меня во дни гонения, во дни раскаяния, волнения, ты в день печали был мне дан. Когда подымет океан, вокруг меня валы ревучи, когда грозой грянут тучи, храни меня, мой талисман. В уединении чуждых стран, на лоне скучного покоя, тревоги пламенного боя, храни меня, мой талисман. Священный сладостный обман, души волшебное светило, оно сокрылось, изменило. Храни меня, мой талисман. Пускай же век сердечный храм не растворит воспоминания. Прощай, надежда, спи, желание. Храни меня, мой талисман. Ох, лето красное, любил бы я тебя, когда б не зной, да пыль, да комары, да мухи. Ты все душевные способности губя, нас мучишь, как поля мы страждем от засухи. Лишь как бы напоить, да освежить себя, иной в нас мысли нет. И жаль зимы старухи, и проводив ее блинами и вином, поминки ей творим мороженым и льдом.